Так, добрый день. Good afternoon, ladies and gentlemen. Apologies for delay, but still we are beginning the ceremony of giving awards of Beleaev Prize. My name is Alexander Zhelesnikov. I'm a chairman of the organizing committee of Beleaev Prize. This year I am entrusted with the assignment to lead the jury panel, so I will tell you a couple of words about what is Beleaev Prize. And I think the majority of those who are attending here for the first time about this literature prize. But starting with today, we will fill this loophole. So, Beleaev Prize is the first in Russia and until recently the only prize that was given and is given for the science fiction works. There are many literature prizes, but until recently, Beleaev Prize was unique. It was set up back in 1990 against the initiative of Leningrad writers, then Leningrad. So its status provided initially awarding the science fiction authors. Science fiction and popular, but mainly the stress was placed on the science fiction. And as such, the prize existed for 7 years until 1997, when due to financial ordeals and organizational issues, for several years this prize was not awarded at all. So then the Beleaev Fund, which was behind this prize ceased to exist, and there were some rumors that the Beleaev Prize, having existed for 7 years, will become a history. It wasn't the case. So in 2001, St. Petersburg writers were the ones to reinstate the Beleaev Prize organizing committee, and the prize resurrected in new format. As there were many prizes awarded for science fiction, it was decided to change the status and to give the prizes to the scientific and fiction works. So since then, on annual basis, this prize is awarded, and for the first time, the partner of our organizing committee, the Skolkovo, became. So the ceremony will take place here in this tent. I don't know how long it will take us to cooperate, and Sergei Zhukov will add a couple of words. But I think this year our cooperation was pretty fruitful. So I'm giving the floor to Alex Sergei Zhukov as our co-partner, as our partner, as a winner of the Beleaev Prize for the last year, and he will tell you about the procedures. Thank you. Colleagues, I'm quite pleased to greet writers here, those who help writers to write, and I think this is a very important element of innovative activity, namely the element of the humanitarian, philosophical, cultural, logical aspect. And I think the conference that we're having here, getting the second wind. The first wind deals with engineering science, the second wind, poetical, imaginative. The Skolkovo Center can be dubbed a blueprint. Интересное творят и реализуется мечта о городе будущего. Пускай он растет в нашей действительности, не без трещин, не без усадок, не без каких-то... Он растет, может быть, без определенных чертежей какой-то сметной документации, поэтому у него есть определенные сложности, но он потихонечку растет к небу. Я считаю, что
вы как люди, и Беляев, как человек, который работал в фантастическом и научно-художественном жанре, и вы как люди творчества, многие из вас занимаются и другим делом, вполне конкретной наукой, каким-то инженерным делом, вы вместе, мы вместе сегодня подпитаем энергией этот наш инновационный городок. Мы свяжемся с космосом, всем станет от этого легче и лучше, и светлее дышать, даже если люди сейчас томятся у выставки или охраняют подходы, подъезды, или запирают какие-то бытовые помещения, они все почувствуют, что нам всем стало легче. А насколько долгим будет сотрудничество, я не знаю. Я хочу сказать, что вот этот форум, он проводится частично, может быть, наполовину на бюджетные деньги, а на вторую половину он проводится на спонсорские деньги крупных корпораций и отдельно взятых людей. А вот то, что сегодня мы с вами делаем, идет как раз из этого второго, из спонсорского котла. Будем надеяться, что число меценатов в России будет как минимум равно, даже если будет так, не равно, а один меценат на 10 мечтателей и творцов уже будет неплохо. Нам всем станет легче. Я желаю нам всем сегодня хорошего дня и буду отбивать руки за каждого из выходящих сюда к столу лауреатов. Спасибо. Спасибо. Ну а теперь разрешите перейти непосредственно к нашей церемонии. И слово я предоставляю Андрею Дмитриевичу Балабуху. Балабухе, который представит наших новых лауреатов, расскажет немного о них и, может быть, добавит несколько слов о самой Беляевской премии, так как он стоял у ее истоков. Ну и давайте будем работать. Спасибо. Так, ну, добавить действительно добавлю, потому что тут есть два момента, которые, на мой взгляд, стоит уже упомянуть. То, что сама идея Беляевской премии, она родилась еще раньше, она родилась на практически почти 5 лет раньше, она родилась в 86-м году, когда отмечалось столетие со дня рождения Беляева. Тогда, значит, мы получили из Москвы, из Союза писателей, запрос о том, чем бы это таким столетие отметить. Мы предложили там целый ряд всего, в том числе Беляевскую премию. Ну, нас похвалили за хорошую идею, из нее ничего не получилось. Это вполне естественно. Но вот когда появилась впервые такая возможность, в 90-м году мы ее открыли сами. Действительно, только единственное, что в одном отношении Александр Борисович чуть-чуть подправлю, она была равноправной всегда за фантастику и произведения научно-художественной, научно-популярной литературы. Это было абсолютное равноправие, а потом все, вот как он сказал. Но мне приятно, что вот я с самого начала, с 86-го года, поскольку сама эта идея родилась у меня и моего друга, коллеги, отчасти учителя литературоведа Анатолия Федоровича Бритикова, вот наша с ним идея же не только родилась, но и живет, и, слава богу, помирать не собирается. Вот, ну а теперь о нынешнем нашем действии, сегодняшнем. Значит, ну, прежде всего, хочу сказать, что по нашим правилам состав жюри Беляевской премии – это всегда, ну, по крайней мере так, в последние годы, потому что до того она формировалась из числа писателей, членов Союза писателей Санкт-Петербурга, до тех пор, пока мы не набрали достаточный, так сказать, корпус кавалеров Беляевской премии. Вот теперь, уже последние годы, в жюри входят только лауреаты Беляевской премии прежних лет. И жюри при этом каждый год частично ротируется, чтобы с одной стороны сохранить традиции, а с другой стороны, что какие-то новые мнения, оценки, вкусы и так далее тоже появляются. И вот жюри этого года, в него вошло 7 человек. Ну, ваш покорный слуга вот первый. Затем Сергей Гордиенко,
Он кандидат технических наук, член Национального союза журналистов Украины, там и так далее, и так далее, и так далее. Главный редактор научно-популярного журнала «Вселенное пространство. Время», который, журнал я имею в виду, в 2007 году получил Беляевскую премию. И вот как представитель этого журнала лауреата Гордиенко вошел в состав жюри. Затем вот Александр Борисович Железняков, академик Российской академии космонавтики и член двух писательских союзов, и лауреат, дважды лауреат Беляевской премии в 2005 и 2012 годах. Затем присутствующий здесь Сергей Александрович Жуков. Ну, титулов тут, господи, боже мой, от кандидата технических наук до, извините, члена Лондонского Линнеевского общества и президента Московского космического клуба. Ну и о своей роли здесь сколько он сказал, что он исполнительный директор кластера космических технологий и телекоммуникаций. И сам он за свою книгу был лауреатом Беляевской премии прошлого 2012 года. Отсутствующий в данную секунду здесь Антон Иванович Первушин, который уже не первый год выполняет роль, блестящий, кстати, выполняет роль секретаря жюри Беляевской премии. Ну вот сейчас он придет. Ну, это писатель достаточно известный, чтобы о нем особенно говорить мне не пришлось. Автор полусотни, даже больше уже, по-моему, сейчас книг, и фантастических, и главным образом научно-художественных, и тоже дважды лауреат Беляевской премии в 2002 и 2004 годах. Затем Александр Борисович Сидорович. Александр Викторович, виноват, я оговорился, конечно. Прошу любить и жаловать. Тоже лауреат Беляевской премии, главный редактор издательского дома «Ленинград». Вот, ну и последние, предыдущие годы Беляевская премия входила как бы одним из пунктов в программу задуманного, рожденного и проводимого им конвента «Интерпресс-кон». И, наконец, опять же присутствующий здесь Сергей Шилов, магистр физики, ответственный секретарь редколлегии журнала «Родник знаний», каковой опять-таки был нашим лауреатом этот журнал, и вот Сергей представляет его, от его имени вошел в наше жюри. Вот. И вот это жюри, честно отработав свое, говорю честно, потому что у нас принцип простой. У нас нет никаких лонг-листов, шорт-листов. Жюри рассматривает все, выдвинутое на премию. Ну, что и как выдвигается на премию, вот тут лежит буклет, желающие всегда потом могут его забрать, посмотреть и понять. Можно в интернете это все найти, это не проблема. Значит, но жюри прочитывает, повторяю, все, и в этом году это было не так просто, было выдвинуто достаточно много произведений на соискание премии. Вот, и сейчас я начну их перечислять. Естественно, перечислять я их буду в порядке, так сказать, возрастания. Да, я хочу оговорить только одно. Значит, по своему статусу жюри имеет право, если в какой-то номинации не присуждалась премия, то за счет этой освободившейся номинации можно присуждать дополнительную премию в любой другой из номинаций. Этим правом в этом году жюри воспользовалось дважды, поскольку не было премии за перевод малой формы вот самых развернутых эссе, и не было премии журналу в этом году. Вот. Оказалось, что не то все достойные журналы мы уже наградили, не то они какие-то достойные себя не выдвинули, и никто их не выдвинул, а сами понимаете, жюри ведь не выискивает. Жюри рассматривает то, что выдвинуто на соискание премии. Вот поэтому у нас появилось две лишних позиции, и мы смогли за счет этого наградить две дополнительных книги, о чем речь впереди. Но начинаем мы не с авторов и книг, а начинаем мы с обратного конца этой оси, начинаем мы с издателя. И лучшим издательством
в номинации издательству за лучшую подборку научно-художественной литературы, выпущенную в течение года предшествующего вручения. Год в этой номинации лауреатом премии 2013 года стало Санкт-Петербургское издательство «Александрия», выпустившее вот эту вот блистательную серию книг. Сейчас я, пока лауреат будет сюда идти, я подниму он головой и покажу. Серию, которая называется «Становление Европы». Это переводные книги, но это серия, которую, честно вам скажу, читал как роман, но подробнее сам издатель об этом скажет. Но вот, ей-богу, я читал как прекрасное художественное собрание сочинений. Так, Александр Борисович, прошу. Александр Павлович, виноват. Добрый день. Александр Борисович. Да. Спасибо большое. Я, на самом деле, очень тронут присуждением нам премии, а на самом деле больше всего тронут тем, что эта серия замечена и как бы наличием реакции, потому что издатель — это такой человек, который обычно сидит где-то глубоко и далеко, его не видно. Он там что-то делает. И периодически он получает отклики, а периодически не получает их очень долго. Вот. И на самом деле эта серия имела когда-то получила за... Одна из книг этой серии когда-то получила премию Итальянского министерства культуры за лучший перевод итальянской книги на русский язык. Но об этом как бы никто не знает. Я думаю, что это для всех вообще новости. Вот. И самое главное, что в силу специфики этой серии очень важно, чтобы она не осталась без реакции в России. Потому что серия называется «Становление Европы». Что такое Европа, где границы Европы? Это такой вопрос примерно как «в чем смысл жизни?». И лучше всех, на мой взгляд, эту границу определил один из авторов этой серии, Умберто Эко. Европа – это континент, с трудом отделимый от Азии. Я думаю, что этой фразой, в общем, все сказано. Вот. Спасибо огромное. Я сейчас не буду занимать долго внимание ваше. Всем желающим потом расскажу про эту серию. Можно рассказывать бесконечно. Спасибо. Так, Александр Павлович, дорогой, вот ваш диплом, вот ваша медаль. Ну, а здесь комплект документов, все остальное. Спасибо. Поздравляю. Вот. Ну, а пока он уходит, я должен сказать, что я знаю Александра Павловича очень давно. И знал сперва как отменного просто редактора в издательстве «Северо-Запад», потом он стал отменным издателем, и я горжусь тем, что я с ним знаком. Так, поехали дальше. Значит, следующий у нас в списке Андрей Геннадьевич Ваганов из Москвы. Это в номинации «Критика». И здесь мы имеем... Ну, просто честь наградить автора за книгу, первую мне известную практически, именно о научно-популярной и научно-художественной литературе новейшего времени нашей. Вот, автор, слава богу, здесь. Так. Прежде всего, позвольте вас поздравить, во-вторых, позвольте вам предложить сказать несколько слов. С удовольствием, спасибо. И врать не буду, конечно, я что-то пытался заготовить какую-то речь. Вот, и мне пришло на память слова Эриха Марии Ремарка. В одном из романов он сказал, что делает ту или иную вещь банальностью, только ее несомненная истинность. Поэтому я скажу 2-3 банальности, но считайте, что это истинность. Во-первых, я хотел поблагодарить своих коллег по независимой газете, где я работаю и отвечаю за отдел науки. Они с терпением воспринимали мои опыты вот по этой самой научной популяризации и так далее. Во-вторых, я хотел бы поблагодарить главного редактора журнала «Экология и жизнь» Александра Семенова, который два года пробивал, что называется, эту книжку. У меня бы точно кишки бы узлом завернулись, я бы не смог столько терпения проявить. А вот он проявил, пробил и так далее.
Вот. И третье, что мне особенно приятно, что я ей-богу, не знаю даже, кто выдвинул эту книгу, кто номинировал меня. И от этого особенно приятно, потому что это эксперимент в чистом виде. И я просто впечатлен и вдохновлен. И огромное спасибо. Еще раз поздравляю. Всем можно пожми руку, мне так приятно. Спасибо большое. Ну, так получается, что премия у нас международная, но все равно подавляющее большинство авторов проживает либо в Санкт-Петербурге, либо в Москве. Вот сейчас мы наградили за критику московского автора. Ну и для равновесия тоже в номинации за критику награждаем петербургского автора. Да, за счет свободной номинации Татьяну Валентиновну Акулову за составление сборника «Эта пристань есть. Портреты, размышления, воспоминания о людях и писательском доме». Спасибо большое, уважаемый Андрей Дмитриевич, уважаемые, хочу поблагодарить вас и коллег за то, что замечена эта книга, потому что это для меня не просто книга, это моя благодарность замечательным писателям, которых я знала, с которыми жила в одном доме. В Петербурге, тогда Ленинграде, на улице Ленина, ныне Широкой. Это книга о доме, где жила Анна Андреевна Ахматова и Вадим Шефнер, мой муж Виктор Конецкий и Геннадий Гор, Елена Тагер и Анатолий Клещенко, кинорежиссеры, артисты, Олег Даль, например, семья академика Зельдовича и многие-многие замечательные люди, которые составляли и составляют, продолжают составлять честь своему Отечеству. Поэтому эта книга о них, это книга памяти. Я благодарна, что вы заметили, с какой теплотой мы работали над этой книгой. Я хочу поблагодарить присутствующую в этом зале Татьяну Витальевну Громову, с которой мы выдержали всю сложность подготовки этой книги к изданию, что было очень непросто. Большое спасибо, дорогая Татьяна Витальевна. Спасибо всем, кто заметил книгу. Спасибо ее читателям. У нее уже счастливая судьба. Эта книга была издана Морским литературно-художественным фондом имени Виктора Конецкого, генеральным директором которого я являюсь. И весь тираж этой книги подарен библиотекам Москвы, Ленинграда и Ленинградской области. Спасибо. Так. Итак, следующий пункт после критики литературной. Хотя, так, по секрету скажу, что мы еще вернемся к этому. Так вот, следующий пункт после литературной критики – это то, что мы условно называем даже не малой, а средней формой, скажем так. Потому что в свое время было принято решение награждать, скажем, за одно какую-то там работу, ну, популярную там эссе, какой-то очерк и прочее. Ну, мало. А вот когда они образуют некую серию, или наоборот-то не книга, но какое-то развернутое объемное эссе, вот тогда да. И вот в этой номинации я очень рад поздравить следующего лауреата,
который написал серию очерков о психоанализе, которые были опубликованы в такой газете, журнале, это ежемесячная газета или такой странный журнал под названием «Собственное мнение», где он выступает, ну, в роли своего рода колумниста, где в каждом номере абсолютно в течение уже нескольких лет вот идут его такие научно-популярные очерки эссе. Это Альфред Александрович Щеголев, которого я и прошу выйти сюда. Да, вот как раз к нам присоединился Антон Иванович Первушин, и он сразу же взял на себя смелость вручить очередную премию. Да, конечно. Спасибо организаторам большое за то, что, так сказать, так вот высоко обозначить мой труд. Я думаю, что жить в современном мире, не зная основ психологии, психиатрии, динамики невротической личности, это опираться, наверное, на совсем адекватную модель сознания. Поэтому вот эти статьи, которые я печатаю в собственном мнении, их уже свыше 100, они возникли из радиоцикла на Радио России по Санкт-Петербургу. Была такая программа, которая называлась «Культура и психическое здоровье». И там вот я участвовал, это были интерактивные передачи, пользовались они очень большим спросом, большая была очень реакция. Но в 2002 году, когда пришла губернатор Матвиенко, она эти передачи закрыла, потому что, видимо, ни культуры, ни психического здоровья ей было не нужно. Вот. И передачи эти закрыли. И как раз в это же время вот возникло это издание. Оно действительно такое абсолютно народное, оно никем не спонсируется. Это люди, которые просто свои средства переводят, и на эти средства мы вот делаем это издание. И, по сути дела, это продолжение тех передач, которые были тогда. Значит, я рассматриваю различные личностные качества человека, которые создают в его психическом и социальном функционировании определенные проблемы. Вот. Поэтому, тоже, насколько я понимаю, это имеет спрос достаточный, интерес. Я даже, откровенно говоря, не ожидал, что вот такой высокой, награды удостоюсь, потому что, в принципе, работа такая у меня, достаточно, я оцениваю достаточно банально. Просто это необходимое дело, которое сейчас просто надо делать. А как и как это мне удалось, судить не мне, а вот руководителям этого конкурса. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо, Альфред Александрович. Так, следующая номинация за лучший перевод научно-художественной книги на русский язык. Ну, вы знаете, что очень часто само произведение, изданное на иностранном языке, оказывается гораздо слабее, чем сделанный перевод на русский язык. Ну, мы были свидетелями этого неоднократно. Надеюсь, что и сейчас мы премию присуждаем именно в таком качестве. За перевод книги Стивена Хокинга и Люси Хокинг «Джордж и сокровища Вселенной» Евгения Давидовна Конищева, Москва. Как я понимаю, это представитель. Да, здравствуйте. Евгения, к сожалению, не смогла сама приехать. Я сейчас нет в городе. Я как представитель издательства «Розжираф», в котором вышла эта книга. Нам очень приятно, что нашу книгу отметили. Спасибо, Евгений, за прекрасный перевод. Мы обязательно премию передадим. Так, и, наконец, мы переходим к книгам. Итак, за лучшие книги мы опять-таки использовали, как и в случае с критикой, право использовать свободную номинацию и наградили в этом году две книги. Первая из них
Это книга Александра Александровича Зубова «Колумбы каменного века. Как заселялась наша планета». Вот единственная беда, что, к сожалению, показать вам я ее не могу. Нету ее у нас. Есть она только в электронном виде, и жюри ее читала в электронном виде. Ну, извините, пожалуйста. Вот. Зато автор здесь есть, и я прошу его выйти сюда. Очень благодарен тем, кто выдвигал мою книгу. Признаться, для меня это было, так сказать, приятной неожиданностью. Но тем лучше, тем лучше. И я думаю, что основное хорошее такое радостное впечатление от этого события у меня связано с тем, что высоко оценили не столько книгу, сколько антропологию. Вот. Науку, которую я посвятил всю свою жизнь, и которая увлекает очень много еще и молодых людей. Поэтому популяризация действительно здесь нужна. И я думаю, что я не потратил зря время, написав эту книгу. Я знаю, что все-таки ее читают, она даже нравится. Ну, вот. И самое главное даже не в том, что она нравится, а в том, что она дает информацию о нашей антропологии. Я сам, просто в двух словах, сейчас сам я работаю в области антропологии в Академии наук, в Институте этнологии и антропологии Российской Академии. Ну вот, и считаю, что не только антропологи, конечно, но и вообще все ученые должны просто какое-то время уделять популяризации. Вот, и особенно сейчас, когда я работал над популярной книгой, что для меня редкость большая, я убедился, что это дело стоящее. Так что еще раз спасибо. Спасибо. Да, конечно, Антон Иванович. Да, это все вам. Реплика. Реплика у меня. Вы не подумайте плохого по поводу электронного вида. Вообще-то книга «Колумбы каменного века» вполне легально выложена на сайте премии «Просветитель». Ну, никто не подумал. Так, и еще одна премия за лучшую оригинальную научно-художественную книгу года. Книга называется «Почему небо темное? Как устроена Вселенная?». Автор Владимир Петрович Решетников. Но вот, как мне сказали, сам он прибыть на церемонию вручения не смог, и премию вместо него получит его представитель из издательства «Век-2», которая и выпустила эту книгу, Владимир Михайлович Ваксман. Ну, во-первых, спасибо за высокую оценку, а во-вторых, горячо присоединяюсь к предыдущему оратору. Каждый ученый должен уделять время популяризации. Иначе про науку забудут совсем. Знаете, как вот говорят рекламщики, вы выпускаете хороший товар, а кто об этом знает, кроме вас? Я хочу обратиться и к действующим ученым. Вы двигаете науку, а кто об этом знает, кроме вас? Спасибо. Спасибо вам. Так,
Ну и еще одна номинация. Наша традиционная, у нас есть еще такая номинация, специальная премия жюри. Это, она может использоваться по-разному, либо как дополнительная в любой из предыдущих номинаций, либо за нечто, что ни под какие номинации не подходит, но жюри считает, что обойти вниманием нельзя. Вот. Вот в данном случае примерно так и произошло. Потому что Беляевской премии 2013 года в номинации «Специальная премия жюри» награждается книга вроде бы к нашей научно-художественной литературе прямого отношения не имеющая, но... А вот здесь я бы хотел передать слово Антону Ивановичу. Дело в том, что, в принципе, научная фантастика и научно-художественная литература развивались параллельно вот, практически с момента своего появления. То есть вот мы знаем, да, что один из первых научных фантастов был Жюль Верн, а параллельно с ним работал такой выдающийся научный популяризатор, как Камил Фламарион. Они, так сказать, отцы-основатели этих направлений в современной литературе. И эти два направления литературных друг на друга влияли, оказывали влияние. И поэтому, чтобы понимать, на самом деле, историю научно-художественной литературы, нужно изучать и параллельно историю научной фантастики. Поэтому, да, и наоборот. Поэтому я с удовольствием представляю книгу, которая, на мой взгляд, полностью соответствует этому требованию. Это книга Владимира Гопмана «Золотая пыль». Владимир Львович. Бежать не обязательно. Да, бежать не обязательно. Ну, здорово. Речь. Да речь-то простая будет. А речь очень будет простая, потому что, во-первых, это радость, это удовольствие. Глубокая благодарность, конечно же, моя оргкомитету, который отметил таким забавным образом, вне рамок, вне каких-то жанровых дефиниций. Для меня, честно скажу, Беляевская премия очень важна, потому что для меня имя Александра Романовича крайне дорого. Это был первый фантаст, который я начал читать в третьем классе. С тех пор я прочел довольно много фантастов самых разных. А от Беляева до здесь сидящего Евгения Львовича Войсконского, которого я бесконечно люблю. Ну и некоторое количество зарубежных авторов, которые частично вошли в эту книгу. О книге говорить не буду, потому как она должна сама о себе говорить. Скажу только о том, что это вот, данное действие, данное собрание и данное вручение – это штука очень важная, полезная, значимая. И еще раз моя глубокая благодарность оргкомитету. Еще раз поздравляю. Спасибо. Ну, да, естественно. Да, конечно. Никарамани. Нет, мне было еще. Тут подоговорил. Да. Ну, дамы и господа, и последняя премия этого года, она как бы, ну, некоторый сюрприз. Ибо с этого года мы ввели в статус Беляевской премии еще одну номинацию, которой раньше не было. Для меня это, в общем, вот наконец сбылась мечта идиота. Я давно хотел, чтобы эта так, подобная номинация появилась, и вот оно свершилось, оно родилось. Правда, мои коллеги и друзья из оргкомитета Беляевской премии, так немножко подправили мой публицистический и поэтический пыл, поскольку у меня было такое желание назвать эту номинацию несколько вызывающе восстановлением попорной справедливости. Вот, ну, попорную на всякий случай убрали. Но восстановление справедливости осталось. Вот, ладно. Я понимаю, что на всякий случай, если так, то ну, кто попирал и вообще, а так... абстрактно. Вот. Но я очень рад, что первый... Да, эта премия, прошу прощения, может присуждаться за
произведения, подходящие под любую из номинаций Беляевской премии, по решению жюри, так же как и специальная премия жюри, может присуждаться за книги, вышедшие в предшествующие годы, но почему-либо в тот год не получившие Беляевской премии, и более того, даже за книги, вышедшие до учреждения Беляевской премии. Но в этом году я очень рад, что первым лауреатом Беляевской премии в этой номинации и теперь уже, соответственно, двукратным лауреатом Беляевской премии вообще становится мой добрый друг Павел Амнуэль за... Антош, помоги, пожалуйста. Вот эту вот серию вот из 6 книг, каждая из которых сама по себе заслуживала бы свою премию, но в одни годы премии еще не было, в другие она почему-то ее не получила. А вот теперь за эту совокупность работ Павел Амнуэль становится у нас дважды лауреатом Беляевской премии и получает уже не нагрудную, а вот такую вот настольную медаль нашего дважды лауреата. Выглядит она вот так вот. А что за серия? Серия книг «Общество знания», брошюр, которые выпускались здесь, есть разные самые книги, что интересно. Кстати, я вот здесь не вижу мою любимую. А, нет, есть. Вот «Звездные корабли воображения» тоже есть в этой серии. Релятивистская астрофизика сегодня из-за... Ой, какие старые все-таки книжечки, да, разваливаются. Это Павел привез, да, свои, да, единственные авторские... Оставшиеся, да. И сейчас мы их ему вернем, да, обратно, да, честно, да, на глазах. Конечно, и сверхновые. И далее различные книги, посвященные этой же тематике, астрофизике, да, космогонии, вышедшие в других сериях, более после строки. Опять же, «Век-2» сегодня мы награждали книгу, выпущенную «Веком-2. Почему небо темное». Здесь вот «Далекие маяки Вселенной», тоже издание «Века-2». Обращаю внимание на это издательство. Да. «Небо в рентгеновских лучах». Вот книжка, редкий случай, да, популярная книжка. «Небо в рентгеновских лучах» — это издательство «Наука», да, издательство «Наука». И «Загадки для знатоков. История открытия исследования пульсаров». Вот эта книга у меня даже в детской библиотеке была, я ее отлично помню. На то же издательство «Знания». То есть это как бы цикл определенный, да, книг, изданных в разное время, связанных общей тематикой научно-исследовательской, вот космогонии и устройства Вселенной. Крепче, крепче, держи руки. Тяжело. Тяжело, штука. И это, да, и еще и вот это. Угу. И речь. Лауреатскую. Дважды. Дважды. Спасибо оргкомитету и науке, которая позволяет писать научно-популярные книги. Вообще-то говоря, я полагаю, что если бы не было научной популяризации, то науке было бы самой очень плохо, потому что наука востребована, когда она нужна обществу. А если общество ничего об этой науке не знает, то оно как-то, и наука развивается плохо, потому что деньги на нее не дают и так далее. А узнает общество о науке. Вот здесь как раз из научно-популярных лик, статей, литературы и так далее. А также из научной фантастики, естественно. Так что это триада наука, научная популяризация и научная фантастика, это вот как раз и есть движущая сила. Спасибо. Еще раз. Спасибо. Ну вот, церемония завершилась. Но прежде чем закрыть ее, я хотел бы пообещать вам, что в следующем году, независимо от того, где пройдет она, здесь же, в Сколково, на что будем надеяться, или на какой-то другой площадке, но Беляевка еще вам преподнесет немало сюрпризов. Так что ждите, следите, приходите. Спасибо. Дорогие друзья, небольшое объявление. Мы сейчас анонсировали встречу с писателями и рассчитываю, что она состоится. У нас космический клуб в 17, да, Дима Пайсон? В 17, по... 17, да? Ну вот смотрите, у нас достаточно времени. Я предлагаю провести встречу минут на 45, после чего мы поздравим наших лауреатов с прыскиванием капли горилки или чего-то подобного. Еще минут на 45.
как раз и получилось. Да. Так, вот.